В преддверии весенних каникул хочу обратиться к выпускникам школ, лицеев, техникум и к их родителям. Каждый из вас уже, наверное, определился с выбором профессии и какое высшее учебное заведение вы будете поступать. Каждый год высшие учебные заведения открывают двери для своих абитуриентов. Если в гражданское высшее учебное заведение необходимо сдать только документы, то в отношении будущих курсантов в министерство внутренних дел ведется серьезный отбор. Для подготовки документов для вступления в бюджетную форму обучения, абитуриенты необходимо сейчас обратиться к нам в сектор кадрового обеспечения для оформления личного дела. Процесс достаточно долгий, емкий и трудоемкий, поскольку включает в себя, кроме сбора документов, необходимых для поступления, еще проверка личных данных родителей и абитуриентов. После прохождения медкомиссии поступающим в личное дело абитуриента направляются в высшие учебные заведения. И потом они уже там по месту сдают тесты с физической подготовки в самом высшем учебном заведении. У нас на Украине сейчас есть около 7 высших учебных заведений. Это Национальная академия внутренних дел, город Киев, Харьковский национальный университет, Одесский государственный университет внутренних дел, Днепропетровский государственный университет внутренних дел, Луганский государственный университет внутренних дел, Национальный университет Одесская юридическая академия. Эти высшие учебные заведения готовят специалистов, таких как эксперты, криминалисты, блок общественной безопасности, участковые инспектора милиции, разрешительная система, ГАИ. Также готовят сотрудников оперативных служб, это розыск, Отдел по борьбе с незаконным оборотом наркотиков, криминальная милиция по делам детей, отдел по борьбе с экономическими преступлениями и следователей. Также готовят сотрудников, кадров, психологов. После окончания высших учебных заведений всем курсантам присваивается специальное звание лейтенант милиции. Также хочу добавить, что стаж работы в считается с первого дня поступления в институт. Кроме набора абитуриентов, хочу еще обратиться для, как бы, для поступления в высшее учебное заведение. У нас еще ведется работа по набору уже людей, которые уже закончили высшее учебное заведение, а служили в армии на должности среднего и высшего состава. На сегодняшний день в штате нашего дела имеются должности вакантные. Это участковых инспекторов милиции, оперативных сотрудников, следователей, инспекторов патрульной службы. Требовать кандидатам должны быть такие молодые, физически, психически здоровые люди возрастом от 18 до 30 лет со средним и среднеспециальным высшим образованием, которые в основном порядке прошли воинскую службу или имеют военную кафедру. За справками э, можно обратиться в Бернестровский городской отдел милиции по улице Тимирязева, 21, кабинет 111, 104, 106 и номер телефончика это 26610.